Всем привет, с вами я с Андронем. Сегодня я немного отошел от, как это сказать, от Чикингана, и сегодня я нахожусь на своем аккаунте, и я создал свою первую игру. Вот товарищи, вот Чикинган шашлык. Давайте зайдем туда. Вот. Чикинган с Hello Heights. Вот даже есть мое. Вот. Кликаю. Сейчас вы увидите хаус. Да, я там жую чипсы. Ну вот. Вот загружается. Ну вот. Даже смешное. Вот, посмотрите. На звуки пердёжа. Да, я стрельнул, а она звучит вообще как говно. Вот. Да, смешно, да? А с вами был я с Андронем. И всем пока-пока. Уи!